Внимание! Поезд Одесса-Жмеринка отправляется с первого пути. Поезд проследует только до станции Бердичев. В стране нема угля. А поезд тихо ехал на Бердичев. А поезд тихо, а поезд тихо, а поезд тихо ехал на Бердичев. Мы тоже добрались до города Бердичева, правда не на поезде, а на машине. Не с Одессы, а с Киева. И не с чемоданом, а с рюкзаком для техники. А у окна стоял мой чемоданчик, а у окна стоял мой чемоданчик, а у окна стоял, а у окна стоял, а у окна стоял мой чемоданчик. До посещения самого города я о Бердичеве знал разве только то, что сюда зачем-то тихо ехал какой-то поезд, что это крупный железнодорожный узел. Ну и здесь родились главные герои мультфильма «Следствие ведут колобки». Ой, шеф, а я вас вижу. Аналогично. А еще любители продуктов брожения хмеля говорят, что есть такое пиво. А между тем город имеет богатую и вместе с тем непростую историю. Обычно знакомство с городом заезжий путешественник помимо вокзала начинает с центра города. Ну пока мы его с вами будем осматривать, я немного за кадром расскажу о истории города. Точная дата основания Бердичева, как и происхождение названия города, доподлинно неизвестна. По одной из версий, название происходит от одного из племен печенегов – берендеев, которых из степи выдавили половцы, и берендеи перешли на службу киевским князьям. А один из князей пожаловал им земли на пограничных и закраинных территориях для защиты подступов к границе древнего Киевского княжества. Но город интересен современному путешественнику не только своей древней историей, а прежде всего самобытной архитектурой, доставшейся ему в наследство с тех пор, когда город был большим еврейским центром. В городе сохранилось множество колоритных еврейских домов, создающих атмосферу маленькой такой Одессы. Ведь в середине 19 века 90% населения в 50-тысячном городе составляли евреи. И Бердичев тогда иногда называли Волынским Иерусалимом. До Второй мировой войны в Бердичеве было около 80 зданий синагог. Практически все были или разрушены во время войны, или перестроены после. Например, вот эта общественная баня до революции была миквой. Здесь проводились ритуальные омовения, то есть очищали душу и тело. А вот сейчас только тело. Еще из интересных зданий хотелось бы выделить здание театра «Экспресс» для заезжих гастролеров, которое было построено в 1912 году предпринимателем Давидом Шеренцисом. В свое время самобытностью города был очарован Оноре де Бальзак, который написал в своих дорожных заметках: «Украина начинается в Бердичеве. По сравнению с ней все виданное прежде ничто». И, кстати, здесь, в Бердичеве, французский писатель в 1850 году впервые и тайно венчался в костеле Святой Варвары на помещице Киевской губернии графине Элевине Ганской. Чан, ты рассеянный, когда голодный. Съешь сникерс. Лучше? Лучше. Ну вот и мы во время нашей прогулки изрядно проголодались. Эх, если бы так просто, как в ролике, решался вопрос с пополнением сил. В условиях локдауна найти где подкрепиться – это еще та задачка. Но, как обычно, помог случай и внимательность. Возле театра мы заметили на улице очередь в пекарню, отстояв которую мы и стали счастливыми обладателями вкусной выпечки.
Ох, как все же прекрасен перекус во время интересного путешествия. Как следует подкрепившись, мы отправились к следующему пункту нашего путешествия. Наверное, к самой известной достопримечательности Бердичева – монастырю-крепости Ордена Босых Кармелитов. Сам замок Ордену Босых Кармелитов подарил ее прежний владелец, киевский воевода и генеральный староста Житомирский Януш Тышкевич в 1630 году в честь своего чудесного спасения из татарского плена. Существует легенда, по которой Януш, будучи в плену, якобы увидел сон, в котором неизвестные ему монахи молились за его освобождение перед иконой Богородицы. А после своего освобождения в одном из костелов Люблина он встретил монахов из этого сна, которые казались монахами с ордена кармелитов. Тышкевич передает ордену свой замок в Бердичеве, отписывает на содержание монастыря село Скрагулевка и часть своего ежегодной прибыли, а также дарит монастырю семейную реликвию – старинную икону Божией Матери. В 1634 году на территории монастыря началось строительство Нижнего костела во имя непорочного зачатия Пресвятой Девы Марии, а сам костел открыли и осветили только в 1642 году. Монастырь на тот момент уже представлял хорошо укрепленную крепость, и там на постоянной основе находился польский гарнизон. Но в 1648 году войска Богдана Хмельницкого под руководством Максима Кривоноса разбили польские силы и взяли крепость-монастырь. Убегая из Бердичева, кармелиты вывезли во Львов икону Богородицы. И только в 1721 году кармелиты и икона снова вернулись в стены монастыря, и орден сразу стал укреплять крепость. Стены были отремонтированы и значительно продлены. Оборону усилили, как бы сейчас сказали, тяжелым вооружением и усиленным гарнизоном, а сама крепость получила название «Крепость Святейшей Марии». После раздела Польши крепость кармелитов была окончательно ликвидирована в 1792 году. И только в 1918 году орден опять ненадолго вернул право собственности. В конце 1925 года, после смерти последнего кармелита, территория монастыря была национализирована, и там был создан государственный историко-культурный заповедник. Во время Второй мировой войны крепость и монастырь были полностью разрушены. В огне погибла и чудотворная икона. И только в 1970 году начались работы по реставрации. А в 1991 году монастырь опять поменял хозяев. Он был передан религиозное общение и монахам. К сожалению, световой день не бесконечен. И наше посещение Бердичева подходит к концу. За кадром осталось много не менее интересных достопримечательностей. Таких, например, как соборная церковь Святого Николая, еврейское кладбище с мавзолеем Левы Ицхака. Во всяком случае, у вас, наш дорогой зритель, есть стимул приехать сюда и все увидеть своими глазами. А мы поехали дальше в поисках новых маршрутов для путешествий рядом с домом. Пока!